Пиление, рейс-муссование, строгание, сверление, фрезерование, фугование, выбор четверти. Все это про наши многофункциональные циркулярные станки. Ускорьте процесс обработки материалов большой толщины. Точная настройка высоты реза обеспечивает легкую и точную работу. Двигатель пилы имеет защиту от перегрузки, а небольшой размер обеспечивает простоту в эксплуатации. Предлагаем рассрочку от 30 рублей в месяц, без справок об доходах и поручителей. Просто оставьте заявку на нашем сайте, и наши менеджеры свяжутся с вами для обсуждения всех деталей.